приехали в Мариуполь. Я так сильно много не снимала, потому что дорога была ужасной. Во всех смыслах этого слова. В Украине дороги ужасные. Плюс мы ехали вот с Тёмой. Ему еще годика нет, и он капризничал, не хотел сидеть. В общем, это было что-то с чем-то. В итоге 8 часов, и мы на месте. Того, как нужно отдыхать на море. Так накупался, набегался, находился, что бедный заснул вообще долю секунд. Кстати, хочу сказать по поводу вот этого вот круга, который мы брали с собой. На самом деле ребенок его то ли боится, я не знаю, возможно он предназначен для немножко постарше деток. Ну, в общем, ребенок в нем не сидит, поэтому на нем катаюсь я. Вот так вот.